Доброго ранку. Кажемо гостям, що зібралися у нашій студії. Це Ольга Світова, бізнес тренер і коуч. І поряд із нею Андрій Величко, організатор тренінгів та ділових зустрічей. І сьогодні говоримо а, про кілька подій одразу. Почнемо з Ольги з того тренінгу, яка який вона підготувала. А, Ольчко, що це буде взагалі? А, тренінг запланіровано на 24 сентября. Тренінг а, має названня авторська життя як бізнес проєкт А подрозумівають. темы, которые будут раскрыты, это мотивация, целеполагание и личная эффективность. То есть для людей, которые хотят найти ответ на вопрос «как?», как начать, с чего начать, что необходимо в середине в процессе, да, пути достижения своей цели и как закончить, то есть не испугаться и как получить тот результат, который ты хочешь. Тренинг цікавий, только бизнесменам, которые будут э, намагатися открыть свою власну справу, чи в принципе людям, которые не знают, как себя вмотивувати пойти в понедельник на работу? А, этот тренинг, на мой взгляд, будет интересен э, любой аудитории, то есть, которая интересна для себя и продвинуть то, что уже есть как бы в наличии, да, свой проект какой-то, свое дело, и для тех, кто только на старте хочет для себя сделать что-то новое. То есть в тренинге достаточно много будет инструментов, практических заданий, игр, безусловно, чтобы было не совсем скучно, скажем так, которые помогут понять, кто есть сам человек, почему он так относится к своему делу, и что ему нужно для того, чтобы реализовать свой проект. Взагалі, насколько важно складывать бизнес-план в жизни? на мой взгляд, очень важно. И как бы с учетом опыта жизни, который уже есть на сегодня у меня, и с тем, что как бы, да, произошло в моей жизни, очень важно структурировать все, и очень важно не бояться делать. И после того, как ты что-либо сделал, делать выводы уже по факту. То есть не бояться оценки плохо или хорошо, а действовать и для себя только после полученного результата ну, получать ответ, да, Харошо і ні, ні хорошо, не хорошо. нужна штата роздропіті, двігатися далі, щоб не останавливаться. Ну і ви сказали про те, що тренер тренінг буде складатися в принципі з трьох частин, з трьох етапів, які має пройти кожна людина, чи то вона буде займатися бізнесом, чи просто буде працювати в державній установі. Перше да, і найскладніше чем? це власне мотивування. Наскільки да. з вашого досвіду сьогодні людей важко вмотивувати, наскільки ми загубили е, правильну мотивацію. На мой взгляд, опять-таки, да, люди сейчас действительно потеряли мотивацию. Почему? Потому что трудное положение, которое сейчас есть в стране, та информация, которая обсуждается, которая подается, то количество, скажем, негативных оттенков, которые соприкасаются да, за пределами нашего дома, а часто и в пределах дома, в зависимости от того, ну. Если говорить, немножечко затронуть тему войны, кого забрали, да, там, мобилизовали, <с> а, то есть люди по-разному на все реагируют и теряют вот эту вот ниточку того, что они на что-то способны. Больше все а, принимают почему-то для себя решение, ну, как, вот сегодня буквально я говорила, да, стать какой-то заслуженной жертвой событий и не пытаться разобраться в себе и самому себя куда-то вот достать, вытащить и смотреть вперед с позитивом. Поэтому мотивация сейчас, ну, вот для меня с учетом опять-таки того, что произошло, это очень важно, и надо людям показать, что это не страшно, и каждый может сам себя ну, настроить на позитив, на движение вперед, на достижение результатов. Мотивации в целом потому бо тривалый час, сказали про то, что мотивировать людину до чего-то нового может только деньги. Об этом мы тоже будем говорить. Очень спасибо за вопрос в рамках тренинга. Вот о деньгах мы перейдем в э, тему зоны комфорта. И там мы размеем э, миф о том, что для того, чтобы себя промотивировать, замотивировать, да, для того, чтобы начать куда-то идти, не нужно говорить, у меня нет денег или тебе повезло больше, чем другому, да, у тебя есть какие-то возможности. На самом деле все ответы внутри человека, все возможно, и э, Цей міф ми розвіємо. Как бы не хочеться говорити більше, а хочеться ставити якусь інтригу. Я уверена, що люди йдуть з конкретним ответом, касаемых ну вот, мотивации, связанной з деньгами. А загалом, от, що таке мотивація для вас? Тому що люди по-різному її якось трактують, хтось е, трактує як просто якийсь там та да, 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 давай, пішли, пішли, ранок буде хороший, там і не знаю, день буде хороший, а щось таке. Чи це щось більш глобальне? Если говорить ну, на простом языке, да, поверхностном, ну, вот для всех, чтобы было на старте понятно, мотивация – это то, что толкает человека изнутри, да, то, что появляется у него желание. Нельзя здесь путать с потребностями. То есть есть просто потребности. Нужно утром встать, умыться, позавтракать, пойти на работу. Это потребность. А мотивация – это то, что я хочу делать для того, чтобы получить результат. Это что-то позитивное, то, что человека заставляет раскрываться и не останавливаться. То, что убивает лень и желание вот просто посидеть, там, полежать на диванчике, да, или с кем-то просто поболтать. То, что двигает. Плюс к мотивации, если уже говорить более в глобальном а, понимании, есть типы людей, да, которые делятся на виды мотивов личности. Есть разные а, категории мотивов. Об этом, безусловно, мы будем говорить. И с учетом глубины понимания слова «мотивация», каждый сам для себя понимает, кто он есть. Какой мотив на самом деле бессознательно движет человека вперед и ну, мотивирует его на какие-то действия. Вот это вот отсутствие Ленина, скажем так. Ну і щодо другого етапу тренінгу він так само важливий. Як як плануєте власне його подати, зробити зрозумілим для тих, хто прийде? Очень часто люди бояться ставити перед собою ціль. потому что не получая быстрого результата, ну, грубо говоря, мы, если перевести на бытовые какие-то взаимоотношения или на бытовые, да, ежедневные ситуации, мы хотим по щелчку. Вот что-то мы придумали или там встали утром, сегодня я буду другим человеком, да, или сегодня я достигну там чего-то или сделаю что-то там новое в квартире, новое в профессии, там, ну, неважно, в отношениях. И э, другой человек или другие события, безусловно, они не знают о ваших планах. Эти планы внутри вас, они в вашей голове. И не получая быстрого результата, человек начинает расстраиваться и считает, что, ну, опять у меня не получилось. Зачем это нужно? Для чего это? Агументы-то обуяны. Да, абы сто процентов. И э, на тренинге мы э, из, ну, как бы там будет предложен такой элемент игры с целями, мы выберем пять каких-то основных. Э, Идей, целей в голове человека мы их запишем, мы поиграемся, как в них расставляется приоритет, с чего начинать и как дробить цель на подцели для того, чтобы все-таки начать двигаться и потом в будущем достичь результата без разочарований и без вот этого ощущения, что я ни на что не способен. Ну угу. и, и, и тратьи да, это. На завершение. На завершение. Ну это да про навыки, про достижения. И про баланс, баланс всего, то есть наша жизнь ⁇ это различные сферы жизни, каждая сфера должна быть сбалансирована, это мы тоже проработаем каждый для себя поймет, какая сфера куда его тянет, и над которой нужно все-таки больше поработать, и выберем основную, которая потом будет воздействовать на другие, да, чтобы меньше на это тратить времени, сил и желания, скажем, и тех же средств, о которых мы будем тоже говорить. И, безусловно, поговорим о навыках, о твердых навыках и о мягких навыках. То есть в современном языке это hard skills и soft skills. Естественно, то есть твердые навыки – это то, что… Человек, да, родился, не умеет ходить. Он раз научился ходить, ходить он будет всегда, если, не дай бог, с ним чего-то не произойдет. Не умел водить машину, научился раз, и уже независимо от того, сколько пройдет времени, он будет это водить. И про мягкие навыки. То есть вчера я могла хорошо там, говорить, вести какие-то переговоры, ориентироваться в одной сфере. Если я сферу поменяла, то со временем память стирается, и тот навык теряет свою силу, приобретается другой навык. То есть будем говорить, как эти навыки контролировать, и как то, что сегодня было получено на тренинге, закрепить, чтобы вот это вот нить не потерялась, и в итоге принесла человеку тот результат, который он запланировал. Ну и весь сейчас Андрей мовчал для себя, может, так само, какие-то висновки робил, что до того коворкинга, вы пропонуете, в чем будет его особенность? Networking да. Это такие два слова, которые очень сильно похожи по звучанию. Ну, в принципе, я хочу так вот, Смыслом, в принципе, если так детально разобрать, да, да, то там спильно кожи, пройти, да. а там просто спильно работают через спильно люди знакомятся для дальнейшего сотрудничества. Если вы вспомните, мы уже в январе рассказывали о нетворкинге, у нас уже были бизнес-знакомства. В этот раз мы сделаем это чуть по-другому, другой формат мы сделаем. Мы сделаем это уже будет в рамках проекта «Бизнес-семья». То есть это мы создаем такой вот длительный проект под этим логотипом «Бизнес-семья». Будут проходить разные ивенты образовательного характера, развлекательного. То есть это такое будет сообщество, где мы будем знакомить предпринимателей, и чтобы они вместе там, как скажем, варились в одной вот этой вот кастрюльке. То есть это не очередное бизнес-сообщество, которых в нашем городе очень много. Это будет «Бизнес-семья», она одна. Знакомить будем с партнерством, сотрудничеством, помощь, взаимопомощь, вопросы. То есть это будет первое мероприятие в рамках проекта «Бизнес-семья». Нетворкинг познакомим, закрепим, свяжем, подскажем, как вместе сотрудничать, работать. То есть уже набираются люди. Еще у нас будет на мероприятии такая фишка. Мы будем подарки раздавать, разыгрывать. И мастер-класс по рекламе на Facebook у нас будет. Это сейчас очень актуально. И в качестве такого подарка, бонуса для наших предпринимателей, которые придут на встречу, наш спикер расскажет такие вот основные инструменты, которые уже помогут настроить грамотную рекламу и дальше работать. То есть такое вот будет мероприятие. Так, значит, что нужно сделать, чтобы стать частью бизнеса семьи Запорожья? Ну, зарегистрироваться, да, ну, у меня как у организатора, и прийти на мероприятие, познакомиться с людьми и оставить свои контакты. И дальше уже люди выбирают сами, с кем им дружить, с кем партнериться, с кем сотрудничать. И тогда уже будет видно. То есть, люди все равно в любом случае, даже если все в бизнесе, да, люди выбирают себе по интересам, выбирают то, что еще у них резонирует по душе. То есть не обязательно только дела, еще что-то какие-то личные качества могут помочь. И вот на это мероприятие оно будет как полуформально. То есть это будет в кафе. Кофе, чай, там ну, десерти закуски, то более-менее неформальная обстановка. Люди смогут пообщаться, познакомиться пообщатися, познайомитися і то деловые вопросы в такой вот тлі обстановке, і тогда ні вже пойму з ким можна работать, з ким дружи, з ким просто бути партнерами, з ким можна просто бути товаришами, скажем так. Наскільки люди в Запоріжжі, бізнесмени в Запоріжжі, готові товаришувати один з одним, бо складається враження, ніби запорізький бізнес це аж ніяк не родина, а більше от кожен сам по собі. Ну, вот, есть такой стереотип. И нахуй бояться, бояться. раптом там кто-то израдует, раптом, вот, треба тільки на себя самого покладаться. Ну, мы, скажем так, тоже розовые очки не одеваем, понимаем, что есть такое вот, у нас реальное положение дел в городе, но наша задача сделать так, чтобы бизнес дружил между собой, чтобы бизнес дружил, возможно, с властью. На, на будущее есть такие у нас, есть один спикер из власти, который хочет выступить, рассказать, как дружить с властью. Он тоже на будущее такие у нас наметки есть. То есть, ну, моя задача, как тренера по нетворкингу и человек, у с большим количеством людей сделать так, чтобы люди у нас действительно дружили, общались и сотрудничали. Чтобы не было, скажем так, как в 90-х годах мы там дрались, кусались. Ну, это вот такие слова, да, сленговые Но хочется, чтобы для, во благо нашего города была продуктивная работа. А продуктивная работа у нас может быть только тогда, когда мы все дружим, партнерством, ну, партнеримся и достигаем общих целей совместных и общих целей, сообща вместе. Помогают друг другу. А, уже были, а, уже вы проводили? Проводил, да, уже проводил. А, и как, насколько далый до Есть результат. Мы провели два мероприятия в январе и в апреле. То есть в апреле было чуть меньше людей, но эффект был лучше. Наша задача не просто собрать людей, перезнакомить, а чтобы они дальше работали. И когда в течение полугода я общался с людьми, со многими, кто был у нас в апреле месяце, они говорят, да, Андрей, мы работаем. То есть один человек, а я же был, помнишь, там такую-то фамилию? Да, так вот мы вместе делаем такой-то проект. Здорово. А помнишь там такого-то, да, так мы с ним там туда съездили, там отдохнули. То есть э, наша задача, чтобы был эффект после мероприятия, чтобы люди сотрудничали и вместе работали. После прошлого мероприятия есть эффект, есть э, контакты, есть э, совместные проекты у людей. И через, например, меня, как суперпосредника, в такой принцип, да, когда людей много знакомых, уже тоже звонят, говорят, Андрей, я а помню, что на таком-то мероприятии был такой-то человек? Я говорю, да, конечно, помню. А можно его контакт? Ну, я спрашиваю позволение у человека, да, интересуется. Хорошо, я их соединил. То есть наша задача не просто собрать, потусоваться под одной крышей. Ну, бизнес сваха можно так сказать, да. То есть наша задача не просто потусить под одной крышей, попить кофеек, а чтобы потом еще у людей были совместные проекты, цели, работа и все мы любим Запорожье и хотим, чтобы оно развивалось. Когда стартует этот проект и как долго он тревает? 27 сентября будет мероприятие под названием «Нетворкинг. Связи решают все». То есть это будет первая наша встреча под этим проектом «Бизнес-семья». 27 сентября в кафе «Чикаго Блюз» мы начинаем нетворкинг-вечеринку, скажем, назовем ее так. А дальше уже будем составлять план остальных мероприятий и как мы это будем дальше развивать. Первое, мероприятие будет 27 сентября. Угу. Ну, дякуємо вам в будь за інформацію, яку прийшли і розказали, какой подіяли делились, а, надеемся, все выйдет, и, ну, нехай не... Е Не буде в нашому місті, може там хрес, хресного батька, але а, міцна бізнес-родина таки з'явиться для того, аби розвиток Запоріжжя відчувався. А, з вами прощаємося і рухаємося вперед. Де така вулиця? Наступна рубрика а, про Дніпровський район, який ще донедавна мав назву вірніше носив ім'я одного з лідерів пролетаріату, людину про яку сьогодні дізнаємося на. набагато більше, ніж за радянських часів. Отже, усі подробиці стали відомі завдяки нашим кореспондентам.